Наш город за последние 10 лет, он так развился, все хорошо. Наша жизнь была прекрасна. У нас было все. Мы развивались. И в один момент наша жизнь превратилась в безысходность. Все, у тебя больше нет ничего. Нету твоих там, переживаний по поводу работы, по поводу чего-то. С мужем Теперь просто бы встретиться, хотя бы для начала вдвоем обняться. До и после жизни такого, наверное, нет. Есть одна жизнь, а теперь вообще другая жизнь. А мозг понимает все равно, ведь мы же грамотные люди. Мы понимаем, что это, наверное, даже если сейчас военные действия закончатся, то этот, этот конфликт масштабный, он закончится не через один десяток лет. Ракеты над головой, вечер, они светятся. Ночью он стал как день. Вот такой, вот такой вот. Фейерверк. Начались взрывы утром. Ора. Конечно, муж подскочил и говорит, тихо, спокойно собираем. Вещи самые важные. По карте я смотрела, гуглила, где идут бомбы, куда прилетают бомбы, где взрывы и максимально объезжать города. Cei pe care avem acum în casă, oarecum s-a stabilizat totul, pentru că ei sunt deja de majoritatea de 3-4 săptămâni, chiar, poate chiar mai mult, unii dintre ei, și cumva am reușit să obținem, să avem toate lucrurile de care au nevoie, îmbrăcăminte, produse de igienă personală, reparat ochelare, medicamente, pampers și tot ce înseamnă necesitățile unor persoane adulte, cât și copii, îmbrăcăminte, toate lucrurile necesare de care au nevoie. Pentru unii am reușit să, cei care au dorit să muncească, le-am găsit și un loc de muncă. Nașe plane, tolică le și să da Noi Mă nicuda nicătim, e hăt și plămire, scat, Наши планы на будущее – это вернуться обязательно домой, на Украину, в город Харьков. Максимально помогать работать в восстановлении города, помогать людям, которые лишились домов, жилья. Восстанавливать нашу, нашу жизнь, в которой мы жили. Мы ее вернем. Мы можем. Мы все дружные, мы все работящие, мы все добрые, мы все сочувственные. Наша цель вернуться домой и все вернуть назад. Все возродить. Нашу жизнь, наш город. И так, так и будет. Вера это самое главное.